уверенность. Бог дает тебе веру в то, что через некоторое время, когда ты пройдешь свой земной путь, ты умрешь. Если ты принял его в свою жизнь, но ну, ты вознесешься на небеса, а не пойдешь гнить в Ниену огненную, а не пойдешь в ад. Это великий дар. Наша земная жизнь, она происходит, ну, буквально вот столько. Если взять комат, расстелить километровый, то это 10 сантиметров. Вся остальная твоя и моя жизнь, она будет на небесах. Аминь. И наша задача не упустить этот шанс. Наша задача принять Иисуса Христа в свою жизнь. Его рождение, чтобы было не просто праздником. А его рождение произошло в твоем сердце и дало возможность работать с нашим сердцем, преображаться.